Итак, это видео будет максимально коротенькое. Объясню. Короче, это приколы Дисны. Я буду приостанавливать, потому что у меня, в принципе, все записано. И объяснять, ну, что есть что. Первое. Uh, первое, к примеру, uh, за какой-то определенный косяк, к примеру, если ты пошел в туалет один, или ты вообще там, да, в туалет ходим по двое, и не ходим, а бежим, ходим только вечером, когда темно, для того, чтобы не споткнуться и так далее, но тоже по двое, везде ходим по двое, минимум, вот, uh, в принципе, если ты в туалет пошел один, или, как у нас было, два чувака пошло в туалет, <класс> началось шикувание, один уже закончил и побежал на шикувание, не дождавшись второго. Ну и второй, естественно, тоже пошел один. И им двоим вручили по бревну, и они там неделю ходили с бревном. Вот. Первое покарание – это бревно. Второе. Если вы заебываете инструкторов по поводу там, курения всего остального, будем ли мы курить и так далее, это все тому подобное, или если вы хотя бы ляпнете на ротному там, к примеру, там, есть покарание, к примеру, что там рота не курит, вот. Если какой-то там чудик со строя там выклинкнет, а будем ли мы уже сегодня курить и так далее, то этому, во-первых, рота не курит, во-вторых, этому чудику дадут бревно. Сверху намотают бумагу, залепят скотчем типа фильтр и напишут там «куриня вбывая», например. И до того момента, пока он будет его носить, пока он его не скурит. То есть если то бревно ты должен носить, пока тебе не скажут, что все, можно не носить, то здесь ты будешь его носить в любом случае. Носить ты его будешь в любом случае до того момента, пока ты его не скуришь. Обрубывать его нельзя, но, как показывает практика, можно его, короче, красиво срубить, подпалить и, типа, принести, сказать, что, типа, я скурил и все. А потом важно не втыкать за калаш. Калаши у вас будут воровать в прямом смысле. Не просто, когда ты там спишь и так далее. Когда, в принципе, просто там, ты чем-то занят, или где-то ты его оставил, к примеру, там, или ты просто отошел, к примеру, вот, на метр от калаша. То есть инструктор взял, выхватил калаш, все, типа, все будут рыгать. А вот, к примеру, там, ты копал окоп, да, повесил его на ветку, ну, грубо говоря, там, у тебя там дерево стоит, ты там копаешь, начинаешь углубляться и так далее, там, уже вошел в этот кураж, и инструктор подходит, понимает, что уже до него не дотянешься. Он его забирает. Ну, естественно, что вы будете рыгать. А в основном, чаще всего, пока ранее выступает как берпи. Что а, такое? Ну, бёрпи, я думаю, вы знаете. Да, отжался, подпрыгнул, хлопнул. Но не американских берпи. Отжался, подпрыгнул. Вернее, там, опустился на руки, подпрыгнул и хлопнул. Типа, мол, так красиво. Нет, украинских берпи. Это тогда, когда ты отжался подпрыгнул и хлопнул. Когда полностью отжался, подпрыгнул и хлопнул. И ты, к примеру, там 200 сделаешь, э, ну, после 200 уже как-то тяжеловато. Затем я рекомендую, даже не тоже рекомендую, э, настаиваю не попасть на такую штуку, как э, неповага до друг друга. Например, если ваш инструктор услышит э, то, что вы, к примеру, разговариваете там друг с другом, там, ты, лох, черт, там, петух и так далее, ну, какие-то там другими словами и так далее, то будет, короче, такое покарание интересное. Стоит дерево, на нем бумажка написана «Инструктор Груд». И ты стоишь вот так на ротном в стойке струнку, и стоишь и кажешь там «Инструктор Груд, дозвольте звернутися». Рекрут там, к примеру, там 69-й. Выбачьте меня, пожалуйста. И стоишь вот так вот два часа там. Инструктор говорит, дозвольте свернуть. Рекрут 69. Выбачьте меня, пожалуйста. И стоишь до того момента, пока он тебе не ответит. Затем, есть, короче, еще такая фишка, как паучок. Паучок может быть как верхний, так и нижний. А верхний еще нормально. Нижний, вот это вообще беда. А, короче, что такое паучок? Когда вы становитесь на четвереньки, только не на колени, а ногами, руками и куда-то там... Стойте, к примеру, там, на поляну или еще что-то такое, вот, это тоже такой вид прикола по а, Еще есть, короче, такая фишка, если, ну, кто-то постоянно будет втыкать по поводу ходить по двое а, в туалет, а, ходить по двое там, медпункт и так далее, ходить там вообще по двое куда-то, а, кроме там расташивания, к примеру, там, палатки, какой-то там ограниченной территории, то есть выход там за, там, грубо говоря, там, за место, где вы спите, то есть это подвой. Если вы, короче, провтыкались, то вы дальше туда ходите всем взводом. Вот всем взводом курить, значит, всем взводом курить. Все взводом туалет, значит, ну, кто-то хочет в туалет, значит, всем взводом идем в туалет. А, блин, короче, если я еще не вспомнил какие-то приколы, блин, напишите их, пожалуйста, в комментариях, я про них тоже расскажу, почему бы уже а, много было, но а, в каких-то моментах ты это просто забываешь.